вы можете выйти на какую-то акцию протеста с подписью «Нет войне» у себя в России? Нет. Почему нет? Что с вами сделают? Арестуют. За что? ответственность. Так вы же просто вышли с бумажкой «Нет войне». Там же ж нет каких-то антипутинских лозунгов или еще чего. Но у нас люди могут выйти с плакатами, с подписями. И... Подписями и высказать свое мнение не могут собраться на митинг и их не будут арестовывать за это. Так <связать> а где свобода в России тогда? Что свободы нет выходит?